стоят, они мне... В сентябре ночевал я во дворе, я уже по наручке. А, не туда, не тут. И не то, чтоб много пил, и не то, чтоб зло копил, не хотелось к Верочке. Я валялся, как рулон, милицейским патрулем, спешки не по-доброми. Габардиновом плаще, нежеланный и вообще жизнью не обобранный. Я лежал, отливал, меня ворон клевал. Я лежал, соображал, сам себя не уважал, за любовь к экзотике. Непрестижно в сентябре, на фанерке во дворе ночевать без зонтика. Я лежал, околевал, меня ворон не клевал, неужели ж брезговал? То ли был я слишком пьян, то ли ворон был гурман, не жить не хотел ни трезвого. Я лежал, душой линял, эту песню сочинял, охмуренный вермутом. Своим серым веществом, не согласны с большинством, но буквально Лермонтов. Я лежал, пивка хотел, языком едва хрустел, не росинки все вечера. Я раскинулся пластом под раскидистым кустом, тихо и доверчиво. Скоро дворники пойдут, во дворе меня найдут, к телефону кинутся, обмахнут меня метлой, снова стану я живой часиком. Бади 14. В 11 это было. Да, открывался. До сухого закона. До сухого. А теперь опять до 11. Хотела переписать, но... Нет, там... Что там что-то было такое, там что-то... Ну, неважно. Хорошая песня, правда? Очень. Я пришел в зеленогорную, на минуточку сплакнуть. Ну, куда там, где уж тут? Засопела торопев, как районный терапевт, слушающий девушку. Надо эта песня еще может быть парочка была. Ну не парочка. Не парочка, нет. Максимум один. Это такая длинная песня была. Смотрите, во что это такое? Ромашки. Хорошая. Смотрите, откуда у меня ромашки здесь вот. Ромашки.